Всем привет, с вами я, Женя Игроман, и сегодня мы будем... Во-первых, нам надо поставить 4 блока кирпичей. Сейчас сделаю, вам покажу. Нам надо было построить вот такую штучку. Теперь мы должны взять костер, поставить сюда 2 костра. Когда мы поставили костер, нам теперь надо сюда поставить решетку. И у нас получается вот такой камень. Здесь можно сделать трубу, если вы хотите. И вот такая декоративная штучка у нас получается. Отсюда идет дым, и все у нас хорошо. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, что вы поставите под этим видео много лайков. И всем пока!